Добрый день, дорогие друзья! С вами врач-педиатр, врач-оториноларинголог Рассадин Вячеслав Викторович. В предыдущих частях по аденоидам мы разобрали основные моменты, что это такое, почему аденоиды воспаляются, в каком возрасте они воспаляются у детей. И сегодня с вами поговорим об оставшихся вопросах касаемо аденоидов. Итак, первый вопрос, который часто возникает у родителей при диагнозе аденоидит у их ребенка: почему ребенка при аденоидах беспокоит кашель. Все дело в том, что в носу у нас в здоровом состоянии циркулирует слизь. И если нет никаких препятствий, которые мешают этой циркуляции, то носовое дыхание свободно и дополнительных никаких симптомов не возникает. Но если же возникает какое-то препятствие, которое препятствует нормальному движению слизи в носу, то эта слизь застаивается, далее стекает по задней стенке и появляется такой симптом, как кашель. Я часто на приеме привожу такой пример. Представьте крупный город. В частности, возьмем, например, Москву. В Москве течет река Москва. Соответственно, после города представьте, что на реке собирается достаточно большое количество мусора, банки, пакеты, бумажки и так далее. И если в нижнем течении Москва-реки упало дерево с большой кроной, то что будет происходить со всем этим мусором? Правильно, он будет скапливаться как раз-таки в месте падения кроны большого дерева. Но это просто как пример. Приблизительно в носоглотке происходит то же самое, когда аденоиды увеличены в размере. Слизь начинает скапливаться, загустевать, и дальше слизь медленно стекает по задней стенке. Чаще всего это происходит, когда ребенок находится в горизонтальном положении и спит. Поэтому большинство жалоб на кашель у родителей, чьи детки столкнулись с диагнозом аденоиды, на кашель ночью, либо кашель после сна. То есть ребенок просыпается, переходит в фазу бодрствования. Когда он спал, слизь стекала по задней стенке, и такой симптом, как кашель, не беспокоил. А когда он проснулся и перешел из фазы сна в фазу бодрствования, то кашлевой рефлекс сразу же обнаруживает, что что-то мешает, и начинает эту слизь, которая стекала всю ночь по задней стенке, откашливать. Именно поэтому при аденоидах основные жалобы на кашель во сне, после сна, или же кашель беспокоит ребенка несколько раз в день в период его активности, когда он побегал или попрыгал. Следующий вопрос, который часто беспокоит вас, родителей: каким образом аденоиды могут повлиять на слух ребенка? Здесь есть, конечно же, некая индивидуальная особенность, каким образом аденоиды увеличиваются или разрастаются. То есть, если миндалина носоглоточная аденоиды увеличилась до такого размера, что блокирует соустье евстахиевой трубы со стороны носа, то это соустье она закрывает. Попробуйте проглотить сейчас слюну, и вы услышите щелчок в обоих ушках, если у вас с лор-органами на данный момент все в порядке. Услышали, что произошло в данный момент? Выровнялось давление в барабанной полости. То есть, по-простому, проскочил пузырек воздуха в барабанную полость, перепонка отыграла, и вы услышали щелчок. Но если происходит увеличение или разрастание аденоидов до такой степени, что они блокируют соустье евстахиевой трубы со стороны носа, то есть то отверстие, через которое только что проскочил пузырек воздуха, и вы услышали щелчок, то в этой ситуации у детей этого не происходит. И в какой-то момент давление в барабанной полости может быть либо отрицательным, либо наоборот положительным. То есть пузырек воздуха по евстахиевой трубе не проходит, и ребенок не может спокойно глотательными движениями выравнивать давление в этой самой барабанной полости. И именно поэтому происходит снижение слуха. Именно поэтому при больших увеличенных аденоидах у некоторых детей возникают сложности с ушками, со слухом. Некоторые лор-врачи ставят такой диагноз, как отит. То есть детки жалуются на частые проблемы не только со слухом, но и частые проблемы с ушами. Их беспокоят такие диагнозы, как отит.
Следующий вопрос. Как аденоиды влияют на прикус? Дело все в том, если у ребенка поставили диагноз аденоиды, аденоиды беспокоят его достаточно длительный период времени, и носовое дыхание недостаточно из-за того, что миндалина крупная и не хватает ребенку носового дыхания, то ребенок, естественно, приоткрывает рот. Эта привычка дышать открытым ртом формируется очень быстро. Причем детки дышат открытым ртом не только ночью, но и днем. Поэтому очень часто ребенок ходит с приоткрытым ртом и формируется так называемый аденоидный тип лица. Если вы столкнулись с диагнозом аденоиды, имеет смысл проконсультироваться с своим стоматологом, чтобы он произвел осмотр и рассказал, как формируется прикус на данный момент у вашего ребенка. Поэтому, если ребенок длительно ходит с открытым ртом, то очень часто прикус формируется неправильно. И большинство специалистов-стоматологов отправляют к лор-врачам для того, чтобы вы, родители, разобрались с аденоидами, решили этот вопрос. И в дальнейшем уже стоматологи начинают заниматься коррекцией этого прикуса всевозможными приспособлениями, капами и так далее. И еще сегодня хотелось бы ответить на такой вопрос, который также часто возникает у родителей, чьи детки столкнулись с диагнозом аденоиды. В предыдущей части видео я рассказывал, в каком возрасте аденоиды беспокоят и почему. И ответ коротко был такой, что аденоиды часто беспокоят детей, которые пошли в детский сад, в группу кратковременного пребывания, либо в ясли, то есть вышли в контакт, которого до этого в их жизни не было. Обычно это происходит в возрасте в среднем с 3 лет. И аденоиды беспокоят деток с 3 до 7 лет примерно. Конечно, есть свои индивидуальные рамки и границы. Но иногда вы спрашиваете, почему мой ребенок в сад не ходит, а аденоиды его беспокоят. В такой ситуации обычно нужно более глубоко поговорить с родителями. Нередки ситуации, когда в многодетной семье, когда старший ребенок, например, ходит в школу, средний ребенок ходит в детский садик, а маленький ребенок год-полтора, у него уже аденоиды работают, скажем так, на полную катушку. То есть появляются все жалобы, о которых я уже говорил. То есть длительный затяжной насморк, приоткрытый рот, какое-то постоянное посапывание, похрюкивание носом и так далее. Все дело в том, что как раз-таки старшие детки дома формируют такие же условия, которые схожи с детским садиком. То есть, по факту, как часто выражаетесь вы, родители, старшие дети таскают инфекцию домой. Хотя очень часто старшие детки и не болеют, а страдает в основном малыш. Поэтому возрастные рамки, они и примерные. То есть 3-7 лет – это ориентир. Конечно же, в практике лор-врачей нередко встречаются ситуации, когда аденоиды беспокоят не строго, что называется, по учебнику. Бывают детки с аденоидами и с 2 лет, и даже с 1,5 лет. В моей практике несколько детей, которые страдали аденоидами с 1 года. Но там обычно была история с небольшими предпосылками. То есть в маленьком возрасте, примерно в возрасте месяца, ребенок поймал риновирус, то есть была инфекция. А так как носовые ходы у малышей очень узкие, он начал похрюкивать длительный период времени, потом снова поймал риновирус. Опять-таки пришлось обратиться к специалисту для лечения этого риновируса. Далее присоединились зубы, то есть синдром прорезывания зубов, который часто сопровождается похрюкиванием и соплетечением. И уже малыш ближе к году столкнулся на фоне синдрома прорезывания зубов с 3-4 риновирусами, которые носили более старшие детки. И уже в год вот это похрюкивание как раз-таки и приводило к тому, что миндалина носоглоточная уже начинала реагировать и выполнять свою барьерную защитную функцию. Поэтому границы, еще раз повторю, они как бы условные. Есть детки, которые в принципе не ходили в детский сад по какой-то причине, и такое решение приняли их родители, и особо сильно не болели. То есть есть категория детей, которые приходят в возрасте 8, 9, 10, даже 12-13 лет с диагнозом аденоиды. И очень частая ситуация, когда в дверях я вижу пациента в возрасте 10-11 лет, спрашиваю у родителей:
а вы в садик что, не ходили? 99% родителей отвечают да. Доктор, ну откуда же вы знаете эту информацию, если вы вообще нас первый раз в жизни видите? То есть, по факту, это статистика. То есть, на приеме 80% родителей с детьми, кто в садик, собственно говоря, ходит. И их беспокоят аденоиды. И 20% родителей, чьи детки в садик не ходили, но пошли в школу, и в школе иммунитет начал формироваться. И аденоиды также взяли на себя нагрузку и выполняют барьерную защитную функцию. То есть, те родители, которые приняли решение по какой-то причине забрать ребенка из детского сада, ну, например, он часто болел, или педиатр посоветовал, и как бы ребенка посадили под колпак, ходите на дополнительные занятия, секции и считаете, таким образом, что вы спасли ребенка от аденоидов. Но по факту риск того, что ребенок столкнется с диагнозом аденоиды в школе, также присутствует. Как я и сказал, 20% детей, которые приходят ко мне на прием с диагнозом аденоиды, не ходили в детский сад. Имейте это в виду, как и говорят, есть такое выражение, в детский сад детей отдают для того, чтобы иммунитет стал лучше и детки подцепляли и половили инфекцию. Надеюсь, информация данного выпуска для вас и интересна, и полезна. Теперь вы больше знаете об аденоидах. С вами был доктор Рассадин. Берегите себя, берегите своих детей. Со всеми на связи. Увидимся в следующих выпусках.